Доброго всем времени суток. Представляем вашему вниманию наше ноу-хау. Такая вот сковородочка с плоскореза. Вот мы ее разогрели, наливаем сейчас маслица. Будем на ней сегодня жарить картошечку. В принципе, мы это делали уже неоднократно. Хороший. Для нас это не впервой. Еще чуть-чуть наливай. Вот так вот. Наливаем маслица. Сейчас маслица у нас чуть-чуть разогреется начнет кипеть. Картошечка у нас уже подготовлена. Порезанная. Поэтому буквально через 3 минуты мы будем засыпать картошечку. Но весь процесс я вам снимать не буду, потому что, во-первых, на фотоаппарате батареечка слабенькая. Ну, а во-вторых, буду снимать частями в процессе приготовления картошечки и в процессе закидки еще кое-каких продуктов. Все, пока отключаюсь. Так, вот засыпаем картошечку. Очень горячее масло, очень горячее масло. Сейчас у нас будет это все дело пахать. как эта сковородочка работает без крышечки постоянно будем помешивать шумовочкой. в процессе добавим мяса колбаски туда может быть сальца все пока и Итак, дорогие пользователи, добавили мы сюда лучок, немножко опустили сковородочку на низ. Вот так вот она сейчас выглядит. Посолили уже, поперчили. Еще 10 минуточек, может 5. И будем добавлять ее вот такую вот колбасочку. Пока отключаюсь, чтобы не садилась за зря батареечка. Результат вам уже покажем. Ну и вот прошло буквально 5 минут. Добавили вот так вот колбасочку сейчас это у нас имеет вот такой вот вид сейчас колбасочку, колбасочку обжарим и все и приступим к трапезе к трапезе у нас еще будет прилагаться помидорчики хлебушек ну и наверное по бар, по пару бутылочек пива. дело все происходит немножко нам моя как чуть дальше 51 километр в сторону поланки вот такой у нас хороший краевик. Сегодня места мы еле себе оторвали. Сейчас еще ждем вот в той стороне. И вот в той стороне должен уехать народ. Поэтому, когда на вот этом участке нас с Сережей двое, у меня там что-то клюет и попустило что-то. Что-то сейчас будем тянуть, наверное. Тяни, тяни, Сережа. Тяни там карп, там здоровый карп. Там у меня здоровый карп, я знаю. Я знаю, я забрасывал на здорового карпа. Я вытяну тоже с нами, без тучка. Да? И... И нигде не зацеплялся. зацеплялся. Карп завтра придет, сказал. Наш терминатор сказал, что Карп придет завтра. Вы все помните, какая у него бицуха. И он по-прежнему все в тех же самых кедах. Иди картошку помешай. Надо дров Не надо дров подкинуть, она и так горит. Вот такая вот у нас картошечка получилась. Сейчас это все дело перемешаем и будем приступать к трапезе.